Центр «Россия» – пространство гордости за свою страну и людей, которые в ней живут. Аналогов ему в мире нет. Здесь работает постоянная экспозиция «Путешествие по России». Это наглядная демонстрация достижений нашей страны в прошлом и настоящем. С момента открытия Национального центра в ноябре 2024 года прошло более 10 выставок. Мы сотрудничаем с лучшими производителями страны. В универмаге «Россия» можно найти продукцию, созданную руками и сердцем. В гастрономических рядах представлены кухни народов России. Через вкус можно многое узнать о стране, ее традициях и культуре. Национальный центр – это сотни культурных, образовательных, деловых и международных событий, важных для всего мира. Мы соединяем сердца на первом, единственном в мире свадебном фестивале. Это бережное сохранение традиционных семейных ценностей. Мы бережно храним память о подвигах героев и объединяем людей со всех уголков России, создавая живую связь прошлого, настоящего и будущего. Особое внимание уделяем молодежи и развитию их профессиональных навыков. В школах юного экскурсовода и журналиста мы признаемся в любви к родине. В 2029 году откроется новое здание Национального центра в Москве. Добрый уже вечер, дамы и господа. Добрый вечер, дорогие гости. Позвольте к вам обращаться, дорогие друзья. Я приветствую вас в Национальном центре «Россия», который создан по указу президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина для встреч людей, которым не безразлично будущее наших поколений, будущее нашей страны. И сегодня мы здесь с вами собрались для того, чтобы поговорить о географии. Я лично считаю, что география – это, пожалуй, самая прикладная наука, которая нас сопровождает со школьной скамьи, потому что именно с географии начинаются наши первые путешествия. География – это не только контурные карты, названия рек и гор. Это понимание того, как устроена наша великая, необъятная страна, самая большая по площади в мире. 89 субъектов Российской Федерации. Если мне не изменяет память, 1117 городов. Около 200 народностей. Это все наша страна, это все наша география. Россия с уникальной природой, историей и многонациональным народом. Именно этот аспект приобретает особое звучание в год единства народов России, когда мы говорим о людях, которые эту страну создают и берегут. Сегодня мы ищем ответ на важный вопрос: как выйти за рамки класса учебника, чтобы стать лидером мнений в географии? Как показать, что география – это школа жизни, характера и ответственности? И взглянуть на нашу планету так, чтобы увидеть ее целиком и понять свое место в мире. И сегодня с нами будут 3 гостя. 3 совершенно разных взгляда, разных мнения. И каждый из них ответит на этот вопрос по-своему. Встречайте бурными аплодисментами Михаил Ваганов, учитель географии президентского лицея «Сириус». Вы наверняка видели его в телешоу «Классная тема». Сегодня он поделится секретом, как школьный урок может быть ярким, современным и увлекательным. Расскажет, как зацепить внимание целого класса в первую минуту урока. Ваши аплодисменты, друзья. Наш следующий гость – Оскар Конюхов, руководитель штаба экспедиции Федора Конюхова. Он организовал более 20 крупных проектов, кругосветные переходы, походы по маршрутам великих первопроходцев. Он знает, что география – это в первую очередь опыт, и только потом уже знания. Ваши аплодисменты, друзья. Ну и наш третий гость – Федор Юрчихин, летчик-космонавт, герой России.
провел на орбите более 16 тысяч часов. Видел нашу планету целиком, и причем несколько раз. Он знает, как выглядит Россия с высоты, которая недоступна ни одному экспедиционному маршруту. Дорогие гости, мы очень рады, что вы сегодня с нами, что вы готовы поделиться своим опытом и своими знаниями со всеми, кто сегодня присутствует в этом зале. Я предлагаю начать с методической части. Михаил. Да, вам слово. Давайте поговорим о практических инструментах, как сделать уроки географии яркими и незабываемыми. Спасибо. На самом деле я прям даже немножко стесняюсь, потому что у меня такая бытовая тема, как нам с вами, учителям, поймать внимание наших учеников на уроки. То есть, ну, знаете, да, когда входишь в аудиторию, значит, да, и каким-то образом тебе надо, чтобы на тебя все эти 30 пар глаз посмотрели. И вот, может быть, какие-то, я очень надеюсь, что это будет такой не совсем монолог, может быть, вы мне что-то подскажете. У нас, знаете, все время у учителей методический голод, всегда что-то хочется интересное, новое найти. Может быть, что-то будет полезно, но я уверен, что вы многое из этого сами используете. Итак, представим себе, что нам нужно привлечь внимание к себе. Коллеги, ваши варианты. Что вы делаете? Друзья, у нас сегодня работают модераторы с микрофонами, поэтому поднимайте руки, волонтеры будут к вам подходить. Работаем в режиме свободного микрофона. Да, мы такое больше, вот, ну, самое простое. Вот вы входите в класс, а тут гул, гам. Что? Мне кажется, что самое простое… Задайте вопрос. Да, задать вопрос, отлично, отлично, тоже это отлично. Одна из самых, мне кажется, сложных техник – это тишина, когда ты сходишь и молчишь. Ну, кто стоял у доски, те знают, что это безумно сложно, это кажется, что очень просто. В этот момент тебя распирает, когда вот это вот все происходит, тебе хочется встать и что-нибудь крикнуть, еще что-то сделать, но ты молчишь, хладнокровно. Скажите, сколько надо молчать? Вот ваше предположение. Абсолютно верно, Яна Геннадьевна, абсолютно верно. Сколько надо, столько и молчим. Вот это, наверное, одна из самых сложных вещей. А иногда можно сделать наоборот. Ну, я не практикую такое, но один мой друг делает бам по столу так. Оп, все посмотрели. Еще можно начать с цитаты или стиха. Пробовали такое? Да, отлично, да, тоже привлекает внимание, согласитесь? Давайте попробуем. Нет той судьбы, кроме той, которую мы создаем сами. Как вы думаете, откуда? Кто это? Чей это может быть? Чья это реплика? Предположите, может быть, гости знают. Не знаете? Амундсен, отлично. Это «Терминатор 3. Восстание машин». Да, что-нибудь такое необычное, особенно, ну, современные дети уже «Терминатор 3» не знают, «Восстание машин», но тем не менее, что-нибудь, если взять из современного кинематографа, было бы тоже интересно, тоже привлекает внимание, ого, откуда он знает, да, вот это, или высказывание какого-нибудь блогера, тоже привлечет внимание. Еще, ну, наши любимые с вами аналогии, да, которые мы, я уверен, тоже прекрасно все используют. Когда 5 класс, да, вот сегодня обсуждали очень бурно вот этот вот недостающий час, когда нам надо движение Земли. Вы не представляете, это одна из самых сложнейших тем, потому что пятикласснику объяснить, почему возникает лето, зима, ну вы знаете, да? Лето и зима, это безумно сложно. Нет, видимо, абстрактного мышления, вот настолько оно не развито еще в этом возрасте, что приходится выдумывать. Ну и традиционно, вставай, вот ты будешь солнышком, а ты землей, да, вот делаете, да, такое? Вот, да, ну вот, видите. Ну еще, те, кто постарше, вот у нас аналогия, парта, это твоя, значит, территория, давайте разбираться, где граница, где что проходит. То есть аналогия, это тоже наша все идет. Еще, ну, конечно, мы визуалы. Ну, согласитесь, география – это не аудио, это всегда что-то смотреть. И здесь полно всего интересного. Это и инфографика, и карты. Ну,
понятно. Николай Николаевич Баранский так и сказал: альфа и омега географии — это карта. Вот. Мы никак без нее. Да, и мем можно попробовать, и статистику. Ну, давайте. Вот карты, мне кажется, наши коллеги из других специальностей не совсем дооценивают вот этот ресурс карточный, который мы можем использовать. На самом деле в любой дисциплине можно использовать карту. Потому что если что-то происходит, то это происходит где-то. Значит, а если где-то, то это можно сделать карту. Да? И тут прям целый марафон найти самую необычную карту. Ну вот, допустим, крайняя правая — это карта Мирового океана. Да? Посмотрите, какая развертка, да? Необычная. Мы же привыкли совершенно по-другому смотреть. А это тоже наша планета Земля. Или вот если бы левая верхняя карта, если бы значит, Римская империя существовала до сих пор, вот какой бы она была сейчас, да, то есть там статистика и так далее. Значит, или карта антиподальности, вот посмотрите последняя, а если взять и наложить две вот этих вот, да, и посмотрите, там, где у нас с вами совпадает, там у нас самые сильные землетрясения, да, то есть вот как движутся литосферные плиты, это мы можем объяснить, а вот в чем физический смысл движения, вот эта карта вполне себе и показывает. То есть надо же распределить массу на планете. Вот она этим и занимается. Практически все завершено. Да, то есть, ну, наша карта. Делитесь, если у вас есть интересные карты, обязательно присылайте. Я свои тоже пришлю. Это прям очень мощный ресурс. Мем. Наверное, вы сталкивались с тем, когда просишь дать, значит, ученику какой-нибудь доклад. И традиционно в каждом втором слайде появляется «надо-не надо» мем. Было такое у вас? У меня постоянно. То есть вот это вот надо дозированно делать. Значит, причем вот я участвовал в конкурсе «Флагманы образования», и один из для меня вот самых сложных заданий было «создайте образовательный мем». Ох, это я прям вспотел. Вот, прежде чем что-то интересное сделать, это не так просто. Это надо сделать со вкусом, это надо очень дозированно и в определенный момент. Но, согласитесь, привлекает детей, их внимание к, значит, нашему уроку. Еще, ну, любимое, это вот шокирующие действия. Значит, тема реки России, вообще реки, 6 класс. И самая большая беда, когда начинают показывать из устья к истоку. Вот. Карабкается река у нас наверх, в гору. Я уже думаю, ну как уже, и так, и сяк уже объясняю. Ну это же удобно, да, согласитесь. Вот оно, широкое устье, да, и пошел. Непонятно, где там исток, их много. Значит, беру стакан, значит, начинаю, просто встал молча. И начинаю выливать его вот так вот. У них шок. Это что? Это же лужа. Я говорю, затрем, уберем, ничего страшного. Значит, но запомнили, что вода сверху вниз, а не наоборот. Я говорю, попробуйте назад, не получится. Вот. Ну, или вот здесь, значит, воздушные массы, надо объяснить про высокое-низкое давление. Да? Значит, открываем окошко, и пошел холодный воздух. В Сириусе я так, к сожалению, сделать не могу, не тот климатический пояс, а вот в Челябинске я так делал. И вот она холодный, вот они в холодный воздух опускается вниз. Все, запомнили. Вот оно, как бы. Или, допустим, парты. Я говорю, так, ребята, убираем руки. Вот они так убираем сейчас. И начинают двигать вот эти вот парты. Значит, они в шоке, что происходит, что такое. Я говорю, вот я сдвинул 3 парты. Сколько хаоса. А теперь представь себе, многотонный ледник двигается. Как он делает? Там триллионы тонн льда начинает свое движение на севере. Значит, вот представь себе, как там формируются какие различные формы рельефа. Это просто потрясающе. Так, что у нас еще? Парадоксы. Парадоксы тоже это дети обожают на самом деле. 8 класс, климат России, и даже в 8. Это мы проходим в 6, вы знаете, да, в 6, потом надо в 7 повторить, но все равно забывают. Чем выше, тем холоднее. Казалось, для нас такая элементарщина, да? Но ты полурока тратишь, чтобы построить эту логику. Вот, значит, через солнечный свет, проходит через атмосферу, потому что она непрозрачна, и так далее, и так далее. Значит, поэтому земная поверхность нагревается, и чем дальше ты от этой земной поверхности, тем холоднее. Вот все это мы строим, дорабатываем, а потом, а в России это не работает. А у нас есть температурная инверсия. В Якутии
Зимой. Значит, когда мы с вами, холодный воздух попадает вот как в стакан в межгорную котловину, и, соответственно, у вас еще холоднее ниже. Получается, чем выше вы идете, тем становится теплее. Ну да, там минус 58, минус 56, такое себе относительное тепло, но тем не менее. Значит, да, то есть вот он парадокс. И вот таких парадоксов у нас полно. Или там австралийская пустынная жаба. Ну, это же земноводная. Пустыня – это то место, где нет воды. Значит, да, то есть вот оно как. Да, то есть ее задача зарыться вот в эту песок. Она там существует в активной фазе, да, все остальное в анабиозе. Буквально несколько, получается, дней. Значит, но это же тоже парадокс. Парадокс планеты Земля. Не должно быть такого, оно есть. Еще что? Ну, мы с вами, конечно же, сказочники. Вот мы прям вот самые главные сказки, согласитесь, да, истории и сказки – это наше все. И самый мощный 3D-моделятор, значит, вот этих вот всех видеокарта, самая мощная – это наш мозг. И когда вот ты начинаешь создавать образы, вот так тихо подходишь, представьте себе поход, гитара, костер. Чувствуете, да, у каждого свои образы пошли, как он был, да, и уже раз, и вытягивает из этого. Уже как-то не хочется в телефон заглядывать. Уже ты в этих мечтах где-то начинаешь идти. Или, ну, стандартные наши, да, рассказы на уроке, ну, стандартный вот набор однажды, вот так, вот уже пошла завязочка, значит, и вдруг, так, что там развитие сюжета, и тогда кульминация, значит, и с тех пор выводы. То есть мы же самое-то главное, это не просто привлечь внимание, вот вы привлекли, а дальше вы должны действовать свой вот посыл основного урока. Вот он. А внимание-то действует, ну сколько, 3, 4, 5 секунд. А дальше-то надо вот уже выходить на то, что мы хотим. Еще, ну, фразы, как они работают. Вот знаете, как вот выпадает реклама в интернете, там, если будешь есть соду, то с тобой, вот. И такой же работает, как ни странно. Вспомните, как вы, да, можно, да. Знаете ли вы что, тоже работает. Да, наверняка вы спросите меня, так, о чем там его надо спросить, что это я не знаю, да, то есть вот в итоге вы получите так, а что я получу? Ну, вот такие вот моменты, они тоже идут. Ну, естественно, вопросы, истории из жизни, да, наши. Ну, вы знаете, что когда к нам подходят ученики, они что только не рассказывают. Им очень хочется поделиться. И нам интересно, что у них, и им интересны мы, как личность. Мы с ними очень много времени проводим. И, соответственно, наши истории их тоже, как ни странно, вдохновляют. Ну, пускай она была не с вами. Но если это в пользу урока, пусть лучше будет. Значит, да, пусть она пройдет. Имена учеников на уроке тоже очень интересный такой крючочек. Значит, да, не просто, значит, из пункта А в пункт Б, а Лена пошла в гору. Значит, это вот та Лена, что ли? Да, наша Лена пошла в гору. Ну, тоже, наверное, пользовались таким. Да, это сразу привлекает ученики. О, сразу представляет себе, ничего себе, она пошла в гору, и насколько у нее изменилась температура воздуха. Еще, в начале урока мы можем задавать вопрос. Вот это один из моих любимых приемов. Я вот на каждом уроке его делаю. Да, там, допустим, может ли быть снег со вкусом арбуза? Все, задал. Значит, кто-то кричит «да», кто-то «нет», там, и так далее. И в конце, значит, мы даем ответ. Иногда сам, ну, знаете, да, то есть заработался, надо же и это дать, и то. И забываешь ты про этот ответ. Обязательно в классе, обязательно кто-нибудь скажет «ответ, а вы там задавали, давайте, рассказывайте». Вот, то есть им тоже это интересно, максимально интересно. Еще что-то дать в руки. Это прям работает на 100%. Вот было бы у меня больше интерактива, я специально даже привез. У меня есть небольшой курс по геологии, по, значит, диагностике минералов горных пород. И один из диагностических факторов – это, значит, надо цвет черты. Помните, да, такое? По пластиночке я, значит, беру кусок, значит, фарфора вот этого. А это бывший изолятор, который на линии электропередач. Вот. И спрашиваю ребята, что это? Вы это все видели? Значит, вот вы это на улице видели. Что это раньше было? И вот они сидят, гадают. Тоже интересный крючок, можно взять и посмотреть.
Еще, ну, разнообразные формы, они тоже всегда привлекают максимум внимания. Но это творческие задания, я уже тут не буду, у меня буквально минутка остается. Лабораторные работы, темп, ну, вы прекрасно знаете, да? То есть для того, чтобы, значит, у вас все время было внимание на вас, мы создаем темп, меняем контурная карта, закрыли, пишем, значит, переходим к учебнику, из учебника опять к атласу посмотрели, проанализировали, и вот так вот. Выходишь, спина мокрая. Значит, но эффект шикарный. Конечно, 10 уроков это очень тяжело так проводить, но, значит, тем не менее, возможно. Дебаты. У нас был опыт просто шикарный. Мы устраивали так называемые философские бои, где рассказывали разные точки зрения. Город или деревня, что лучше, да? Разные всякие взгляды, да? Там за, против, тоже интересно. Не успевая немножко, полевые практики и, ну вот последний кадр сделаю, вот буквально. Это наш небольшой канал, который мы с ребятами запустили, сейчас я его веду. Это проект «Географ», в котором мы, так скажем, публикуем разные посты интересные, видео, разборы и прочее. У меня эта презентация, я вам скажу, на час. Я сейчас с удовольствием бы продолжил, но время у нас ограничено. Михаил, спасибо. Я правильно понимаю, что сегодня, чтобы завлечь внимание ребенка, современного ребенка, надо перейти в его плоскость, говорить на его языке, то есть на зумерском языке, мемы, современные цитаты, элементы игры. Все в меру. Все в меру. То есть, да, можно в какой-то момент, но это не должно превращаться в, ну, такое тотальное вот все время. Ты все равно управляешь классом. Ты не спускаешься до этого уровня. Вот тогда встречный вопрос. У нас на телевидении есть правило 12 секунд. То есть психологически доказано, что зритель в первые 12 секунд решает, смотрит он эту программу или переходит на другой канал. А вот у школьного учителя есть какой-то тайминг, за какое время надо завоевать аудиторию класса? Вам повезло, у вас 12. У нас секунд 5, наверное. Ты должен обязательно, да, схватить это и управлять, идти дальше. Разные методы. И я так думаю, что мы в конце еще небольшой интерактивчик. Коллеги, пока вот вам крючок дальше подумать, а какие методы вы используете. Да, друзья, у нас есть сюрприз. Михаил хочет разыграть свой собственный приз. Ну, когда? Мы сделаем это сейчас или в конце? Как вы вам скажете? Ну, давайте сейчас. Давайте давайте. взаимодействуем с залом. Да. Смотрите, я хочу разыграть вот эту чудесную книгу Натальи Ивановой «Сказочная география». Может, вдруг кто-то видел. Значит, это моя одногруппница, мы с ней знакомы больше 20 лет. Начинающий писатель, но я прочитал всю книгу, потрясающая. Особенно те, кто, так скажем, только в путь географически идет, будет максимально интересно. Я ее с удовольствием подарю тому, кто предложит самый интересный метод привлечения внимания на уроке. Значит, жюри у нас будут вот наши... Я буду отстранен от этого места, а наши спикеры будут определять, кто лучше. Итак, пожалуйста, разыгрывается книга. Пожалуйста. Вам микрофон дадут. Вас как зовут? Представьтесь, пожалуйста. Кляхина Ольга, ЛНР, учитель географии. Ну, несколько разных способов, но такие как предметы, допустим. Путешественников каких-то мы изучаем. Могу принести, сделать шляпу, трехуголку. Могу, допустим, подзорную трубу. Или еще, ну то есть вот такие. Еще, кроме этого, кубик. И вот на кубике вопросы. И там вопросы, дети выпадают им, что, где, когда, почему. И дети начинают задавать вопросы. И здесь и проверка домашнего задания, и начинаем заинтересовать. И, конечно же, очень много вопросов дети задают мне. Тоже по какой-то теме. Ну, разных, очень много разных методов. Спасибо. Вам спасибо большое. Да, действительно, у меня тоже была такая идея сделать сундучок географа. Вот, что-нибудь такое вытаскивать. Вон, пожалуйста, еще там есть. Мы начинаем изучение географии, поэтому, чтобы заинтересовать, я начинаю с путешествия Федора Конюхова на воздушном шаре. Отлично. Спасибо.
Видите, У нас еще есть варианты ответа. Давайте, вот еще. Нам нужен микрофон по правому флангу. Здравствуйте, Шестакова Лариса, Пермский край. И один из методов — это действительно, когда спрятан в кабинете какой-то предмет. Либо по теме урока, то есть в начале урока дается 2 минуты его найти. Ученику, который нашел какой-то дополнительный бонус. Если к теме урока нет какого-то предмета, то есть маленькие уточки в классе закуплены специально, и на них привязан вопрос по теме урока. И если его нашли, то мы всем классом на уроке ищем потом ответ на этот вопрос. Отлично, спасибо. Шикарная методика. Добрый день, коллеги. Рыбалова Елена, город Москва. А я, когда вижу, что ученики не готовы сразу воспринимать материал, то приношу в какой-нибудь красивой сумке или пакете предмет. И вот весь класс должен угадать, что же там находится. И когда они уже сосредоточились, какие-то подсказки есть, и потом все готовы уже воспринимать материал. Вот. Отлично, спасибо. Да-да-да, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Анастасия Максимовна. Я веду географию в 5-9 классах, и когда я веду географию в 5 и только знакомлюсь с ребятами, тогда была популярная игрушка Лабубу, и я сделала вместо его там элемента сделала глобус, что Лабубу держит глобус. И таким образом мы с ребятами знакомились. Им это очень нравилось, потому что они умели слушать друг друга, когда держали эту игрушку. Также в 5 классе я принесла на урок персик и спросила, в чем им кажется сходство персика с землей. Мы тогда изучали как раз строение земли. Вот. И в 6 классе, вот я запомнила, потому что дети постоянно об этом говорят, мы делали десерт почва. Мы изучали слои почвы, мы делали сладкий такой десерт. Отлично, спасибо. То есть прокачивать еще и кулинарные способности, да? Будущих поварят. Трунов Иван. Я еще не преподаю, но планирую пойти преподавать географию. Сейчас сильно развиты нейросети, и можно предложить детям такую идею создать путешественника, как они видят путешественников или что-то связанное с уроком. Также можно создать не только фотографию, а, допустим, видео. Спасибо. Всем здравствуйте. Зовут меня Яна Хворостова, город Озерск, Челябинская область. Очень люблю метод моделирования и проживания ситуаций. Ну, например, метод моделирования. Воздух. Как детям рассказать, из чего он состоит? Берем шарики разного цвета, берем прозрачную баночку для специй. И ребенок в группе создает модель воздуха и наглядно видит, сколько азота, кислорода и других, соответственно, газов. Следующий момент проживания, например, границы России. 18 стран соседей. Каждый ребенок получает, в паре лучше работать, получает страну, которую нужно представить, работает над флагом, над особенностями. А дальше дети выстраиваются в той последовательности, как они должны находиться на карте России. Ну и третий вариант, например, географические координаты. Тема сложная, которую мы уже с вами обсудили, и действительно сразу сходу детям не представить. Поэтому проживаем ситуацию. Групповая работа, дети садятся за парту. Рисуем линию экватора, нулевой меридиан. Каждый оказывается в разных полушариях. Соответственно, тоже групповая и фронтальная работа, кто в какой части. И дальше они определяют те точки, которые, например, заранее в карточках уже предложены, на вот этих линиях, которые оказались на их парте. Таким образом, ребенок сразу проживает, понимает, ну и, собственно, создает образ любого пространства, урока и, в общем, темы. Поэтому берите на вооружение. Спасибо большое. Давайте последний, да? Или еще есть у нас? У нас очень много желающих. Добрый день. Ну, давайте. Добрый день, Леонид Максимов, Свердловская область, да, соседи, Челябинск. Шокирующая методика. Тоже люблю очень сильно шокировать детей. И при изучении природных зон, как правило, из года в год, если учеников спрашиваешь, вы лиственницу когда-нибудь видели?
они с большей долей вероятности скажут, нет, мы ее не видели. А у нас у школы прям высажена аллея из лиственниц, но они все говорят, нет, мы никогда не видели ее. И вот самое шокирующее, что потом несколько недель обсуждается, я говорю, пойдемте покажу. Они говорят, куда пойдем? Я говорю, в школьный двор. И мы оставляем все на парте, мы выходим на пришкольную территорию, начинаем это все описывать, всю растительность, характеристику природной зоны. И потом это бурно обсуждается несколько детей. Географ прервал урок, мы пошли на улицу. Ну, вот такая вот тоже шокирующая методика. Спасибо. Можно я тоже с места? Меня зовут Марина Олеговна, я учитель города Волжского, учитель географии. И вот по методике, что можно использовать, да, чтобы привлечь внимание. Ну вот, кстати, ударить по столу — отличный метод, ну как бы рабочий, но тоже, да, отходим от него. Шантаж. Проверочное или интерактив. Выбирают интерактив и с удовольствием в нем участвуют, сразу взбадриваются, потому что проверочную никто не хочет писать, а, пожалуйста, ответьте на вопросы с удовольствием. Или, например, колесо фортуны. Это вообще дети обожают. Включаем рулетку, если вижу, что они так расслабились, нужно привести их в чувство, во внимание, тоже рабочий инструмент. Ну, а также, допустим, если мы изучаем материки, океаны, очень мне нравится оживление, очеловечивание различных географических объектов. Это тоже всегда идет на ура, дети прекрасно на это реагируют, фантазируют. Здесь у нас уже и творческое мышление, особенно если мы рисуем в виде этих образов, еще и изобразительная деятельность. У нас тоже детки так живо реагируют. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо. Здравствуйте, Тарасевич Дина Ивановна, город Смоленск. У меня в кабинете две банки. Банка вопросов и банка желаний. В банке вопросов собираются вопросы, которые задают дети по географии, а на уроке при возможности, конечно, к сожалению, не всегда это есть. Мы в конце урока разбираем какой-то вопрос. Ну, вот. Да, и банка желаний. Банка желаний – это поощрительная банка. Там лотерейные билетики, на котором написано 5 баллов в журнал, плюс 1 балл за какую-то работу, не засчитать неправильный ответ. Ну, там еще есть какие-то, я сейчас не помню, но за какое-то действие, за какое-то поведение, может быть, или за правильные ответы дается вот еще дополнительная банка желаний. Отлично, спасибо. Спасибо. Ну давайте еще пару ответов, потому что мы, к сожалению, регламентированы таймингом. Вот здесь. Город Москва. Я очень люблю детям включать на уроках географии фильмы о путешествиях Федора Конюхова. Темы Австралия, постоянные ветры, воздушные массы. Дети смотрят, и можно включать и в 5 классе, и в 6, и в 7. Поэтому интерес огромный вызывает. Спасибо. Спасибо большое. Ольга Казарец, ДНР, по поводу привлечения внимания. Заходишь в класс, птички, рассаживаемся по веточкам и начинаем урок. В 90% срабатывает. Спасибо большое. Ну давайте, да. Ага. Здравствуйте, Евгения Богданова, Тюменская область. Работаю в небольшой сельской школе, и элементы кинопедагогики для нас, сельских учителей и учеников, как никогда важны. Как объяснить ребятам 9 класса, что такое металлургический комбинат? И тут мне на помощь приходит «Весна на Заречной улице». Необычно, удивительно смотреть на горящие глаза ребят, когда они смотрят видеоролик, что за жидкость льется, да, вот кипящий в этот котел, как развернуться дальше действия фильма. Тут уже и не только обучающий момент, но еще и воспитательная функция заложена, когда говоришь о том, как тяжело восстанавливалась наша страна в послевоенные годы. Элементы советского кинематографа приходят на помощь. Спасибо Друзья, большое. спасибо. На этом мы нашу конкурсную программу заканчиваем. Нам надо определить победителя. Нам надо определить победителя. Хотя я думаю, что сегодня все победители. Было бы у меня столько стопка книг, я бы все раздал. Шикарные. Вам оценить. Но на самом деле очень интересные авторские методики. Мне кажется, выбрать вот так объективно невозможно.
там, где упоминался Федор Конюхов, здесь уже коррупционная составляющая. Я не могу проголосовать, но спасибо. Я голосую за Озерск. Мне понравилась координатная сетка, мне понравились полушария, мне понравилось, что вы оттолкнулись от экватора, как от нулевой широты, да, поделили на меридианы, восточное полушарие, западное. То есть как-то вот я так свое детство вспоминаю, у меня был такой же преподаватель, и она мне вот это все объяснила. Спасибо. Все, спасибо вам большое. В итоге, кто у нас победитель? Ну давайте тогда пригласим вас торжественно на сцену. Друзья, давайте поаплодируем победителю самой оригинальной, уникальной методикой. А вообще спасибо вам за ваши советы, потому что все эти способы можно интегрировать и в воспитание собственных детей. Так, а наша сессия продолжается, и мы идем дальше. Мы поговорили про методическую часть, а теперь давайте поговорим про практическую часть в такой науке, которая называется география. Потому что география — это же не только карты, это не только учебник, это не только атлас, это еще и тот опытный путь, который мы интегрируем в нашу жизнь. Это экспедиции, это походы. И прямо сейчас я хочу предоставить слово Оскару Конюхову. У него огромный опыт, огромный бэкграунд в этом. Спасибо, коллеги. Я не знал, что можно говорить на глобальные темы. Мне сузили задачу, сказали, расскажи про экспедиции на территории России. А здесь, оказывается, есть интерес к кругосветному полету, поэтому я не могу пройти эту тему. В слайдах у меня этого нет. Да, в слайдах я все-таки про наши проекты внутри России. Но кругосветный полет для меня, как для не географа, но человека, увлекающегося географией, конечно, была задача очень непростая. И очень хорошо, что вы начинаете свой урок географии, рассказывая про этот проект, потому что да, надо изучать малую родину, да, надо изучать территорию Российской Федерации, но ребенок должен понимать вообще планету, на которой он живет. И мы часто с Федором Филипповичем в тандеме выступаем в школах, рассказываем детям, он там за романтику, он там как он летел, да, а я как мы все это готовили. И когда вот эта задача мне спустилась, организовать кругосветный полет на воздушном шаре, впервые в нашей стране, и это был второй одиночный полет в истории человечества. До нас был американец Стив Фоссет, американский пилот, с 6-й попытки облетел вокруг света. Мы с 1-й попытки облетели и быстрее, чем он. Он за 13 дней, мы за 11 дней. То я очень сильно изучал географию, потому что мы выбирали точку старта. Откуда стартовать? Стив Фоссет не долетал, падал, потому что у него были изначально выбраны неправильные точки старта. Мы выбрали Австралию, западное побережье. У нас было 4000 километров, чтобы проверить все системы над австралийской пустыней. Если бы что-то пошло не так, то шар бы падал в пустыню, а не в Тихий океан. Вот если бы мы вылетели, как Стив Фоссет, в районе Сиднея, Брисбена, и у него был отказ оборудования, он упал в Тихий океан. Это была большая спасательная операция с подключением космонавтов НАСА, потому что его там искали через спутники. Мы поняли, нам так не надо, поэтому мы стартовали с западного побережья. Потом мы выбирали северное или южное полушарие. Чтобы облететь вокруг света, вы должны использовать ветер, так называемые струйные течения, jet stream. Опять же, можно про географию, если мы говорим, да, почему из Москвы мы долетаем в Владивосток быстрее на 40 минут, чем из Владивостока в Москву, потому что там мы летим против встречного ветра. Струйное течение из северного полушария и в южном полушарии. Но в северном полушарии оно сильно потревожено за счет гор Гималаев. Струйное течение отражается от Гималаев, и, соответственно, там очень большие турбулентные потоки. В южном полушарии этого нет. Вот эта струя дует, самая высокая гора Аконкагуа в Андах, и дальше 80% полета над океаном. Федор говорит, лечу, 200 км в час скорость, 250, смотрю вниз, звонит нам по телефону, тишина, потому что нет набегающего потока, шар летит в... То есть если вы на автомобиле едете 250 км в час, понятно, что у вас волосы назад, правильно? А на шаре ты летишь в потоке, у тебя нет вымпельного ветра. Вот, поэтому мы выбрали южное полушарие, там более устойчивое струйное течение, но риск 80% полета над океанами. Если отказ системы, падение в Южный океан. Тут начинаешь изучать, что такое Южный океан.
Да, оказывается, самый удаленный океан, океан, который омывает Антарктиду. Вы знаете, да, что Южный океан, недавно было введено это понятие, по-моему, лет 20-30 назад, вот, как самостоятельная единица. Поэтому, готовя большой сложный авиационный проект, мы очень много изучаем географию. И поэтому в каком-то смысле я здесь ваш коллега. И хорошо, что вы смотрите фильм «Повелитель ветра» Федора Сергеевича Бондарчука. Вот. Там он немножечко ошибочки допускал, надо было к вам его отправить, чтобы он не ошибался там в географии. Он там путал немножечко. Там есть история про вас маленького. Да. Но это так вкратце. Но возвращаемся вот к нашей стране замечательной. Когда мы общаемся с молодежью, с детьми, говорить про глобальные проекты это интересно, но мы часто используем вот экспедиции, связанные с Владимиром Клавдевичем Арсеньевым, потому что мы все любим этого исследователя, мы знаем его 3 экспедиции. Я родился в Находке в Приморском крае, это моя малая родина, и надо отдать должное нашему преподавателю географии, он нам рассказывал про Приморский край, кто его исследовал, какие были экспедиции у Арсеньева. И вот это наша команда, которая является поклонниками таланта Владимира Арсеньева, решила к его столетию, экспедиции имеется в виду, организовать конную экспедицию по максимально возможному историческому маршруту. То есть, да, у нас были автомобили, которые завозили нам куда-то припасы, но в целом мы прошли весь маршрут на лошадях. Это была первая конная экспедиция со времен Арсеньева. Мы поднимали там коневодство в регионе, потому что, как вы знаете, у нас конные экспедиции и конные туры заканчиваются на Алтае. К востоку от Алтая уже нет. Ни в Комсомольске-на-Амуре, ни в Хабаровском крае, там, да, вот, там уже нигде нет, вдоль Амура. Вот мы специально завозили лошадей, изучали маршрут, получали разрешение у всех заповедников, чтобы пройти. Это большой был труд на самом деле. Вышел документальный фильм в этом году «По пути Арсеньева», наш как раз фильм. Это как раз вот есть популяризация творчества Владимира Арсеньева таким вот наглядным примером. Мы были в местах, как вот, допустим, вот это место, которые Арсеньев описывает, это места пожарищ. И там выгорела тайга, где-то она возродилась, где-то она не возродилась, да, где-то она превратилась вот в эти поля. С нами были ученые, которые говорили, что да, смотрите, как изменилась экосистема из-за вот этих вот пожарищ. Но вот мы шли по тем местам, прям практически вот где ступала нога Арсеньева, и когда ты читал его книги «В дебрях Уссурийской тайги» или «По Уссурийскому краю», или «Дерсу-Зала», а сейчас ты идешь, и ты сидишь у этих рек вечером, слушаешь журчание этих горных ручьев. Это, конечно, такая связь. Ну, мне очень повезло, что я оказался в этой экспедиции. Но чтобы там оказаться, ее надо было готовить. Поэтому все, кто вот в этих желтых жилеточках находится, это все люди, которые приложили большой такой вклад в эту экспедицию. Вот так у нас выглядел маршрут. Мне вообще, конечно, Приморский край, Приморская тайга меня поражает, потому что там ты встречаешь папоротники и кедры, там ты встречаешь лиственницу и лианы, и винограда, лимонника, кишмыша. То есть там ты встречаешь тигра, там ты встречаешь медведя. То есть вот как это все образуется в таком маленьком уникальном регионе. Ну и ты начинаешь изучать, почему. Там у тебя Японское море теплое, да, у тебя здесь гора Сихотэ-Алинь, у тебя там озеро Ханка. Это вот такая целая экосистема. Ты погружаешься, и тебя это уже не может отпустить. Ну а вот маршрут у нас 2 этапа. Первый – это зеленая нить, это 1 сентября 2 года назад. И вот красный в прошлом сентябре. И мы сейчас хотим вот уже от Тернея дойти до Хабаровска. Как вы знаете, Арсеньев у нас базировался в Хабаровске. Это будет 3-й заключительный этап. Везде мы там ставим памятные знаки об экспедиции Арсеньева. Встречаемся с детьми в школах. Вот города, куда мы заходили, к сожалению, дети там не очень знают про экспедицию Арсеньева, которые были 100 лет назад. Вот, да, Федор Николаевич говорит, что согласится со мной, вообще не знаю. Мы говорим, ну как? Ну в Кавалерово. Ну здесь же Арсений встретился с Дерсу. Надо рассказать, кто такой Дерсу, понимаете, что это был его проводник. В общем, я считаю, что мы внесли вклад в, значит, напоминание нашему молодому поколению о человеке, о людях, которые, в общем-то, этот Приморский край к нам присоединили. Все вы помните, начало, да, 20 века, Япония, Китай, Россия. Вот мы, собственно говоря, благодаря Арсеньеву имеем эту уникальную территорию и можем там путешествовать на лошадях. Экологически чистый вид транспорта, поэтому у экологов не было к нам претензий, и разрешение мы все получили очень быстро. Ну, это вот просто так, для красоты.
конечно, хочется туда вернуться. Когда мы говорим про нашу страну, мы, конечно, не можем не сказать про Арктику. Я уверен, вы на своих уроках географии рассказываете, что у нас самая большая арктическая территория. От Мурманска до Берингового пролива. Что самое большое количество рек течет в арктический бассейн от нас. И так как у нас самая большая арктическая территория, мы в ответе за экологию в этом регионе. Мы в ответе за исследования в этом регионе. Вот у нас была экспедиция, мы забросили Федора Филипповича, он согласился быть волонтером, месяц пожить в палатке в районе Северного полюса. У него был сейсмограф, он изучал движение тектонических плит в районе Северного полюса. Нужен был волонтер, он говорит, я готов. Месяц в Арктике, да я полгода готов. Но там всего месяц был, потому что сезон летний, это июль. И второй момент – это изучение дрейфа. Наши ученые взяли за основу дрейф в Северном Ледовитом океане. Как доказать глобальное потепление? Берется дрейф, фактически судно Фрам, Фритьёв Нансен. Известно, как он дрейфовал. Оставляем Федора Конюхова на Северном полюсе на месяц, смотрим скорость дрейфа его. В 3 раза быстрее, чем у Фрама. Это о чем говорит? Большое количество открытой воды, малая плотность льда, льдинки дрейфуют. Федор говорит, вот пью чай и прям плыву, прям аж волны от моей льдины. Да, изменение климата, все. Помимо толщины льда, у нас там лед, ну вот как вот этот стол, а во времена Фрама, Нансена там 3 метра льда, понимаете? И скорость дрейфа в 3 раза быстрее. То есть лед выносится все время из Северного Ледовитого океана в Атлантику. То есть льда все меньше и меньше. Да, для тех, кто занимается транспортными артериями, Североморпуть открывается, конечно, быстрее все это движется. Но полярные медведи, где им жить? Значит, моржам и нерпам, где им жить, льда все меньше и меньше. Поэтому вот попутно у нас там еще был проект полет на мотопараплане с 85 градуса северной широты до Северного полюса. То есть мы не можем просто прийти на Северный полюс, нам нужна еще какая-то задача. Наши друзья-пилоты говорят, а давайте долетим. То есть нас ледокол забросит до какого-то относительно крепкого льда, мы взлетим с неподготовленной взлетно-посадочной полосы, долетим на Северный полюс, приземлимся, вот Игорь Потапкин и Федор Конюхов, а ледокол придет и нас заберет. В общем, ребята взлетели вот так вот и красиво за 10 часов долетели до Северного полюса, нашли там площадочку, вышли по координатам, вот география и математика, а ты летишь с клевантами, смотришь на GPS, выходишь, 90 градусов, пересекаешь, фиксируется рекорд, и дальше надо искать вот поляна, чтобы приземлиться. Поэтому надо быть штурманом, чтобы, в общем-то, долететь до Северного полюса. Ну, и нашим коллегам это удалось, а мы через 11 часов подошли, там их подобрали. И уже оставили Федора Филипповича вот в этой палатке, дрейфовать 1 месяц. Он там картины писал, наукой занимался. Так что про Арктику надо рассказывать обязательно. Люди должны знать, и вот как раз вот этот кадр, где у нас нос ледокола, это место зимовки на архипелаге земля Франца Иосифа, место зимовки Георгия Яковлевича Седова. Откуда он пошел к Северному полюсу в 1913 году, а не дошел, погиб. Вы знаете, есть такой проект «Ледокол знаний». Туда приглашают детей, мы в этих проектах участвуем, рассказываем им об этих историях. И дети уже для них не просто какой-то эфемерный Георгий Яковлевич Седов, да? А это вот человек, который здесь зимовал и вот отсюда пошел на лыжах, но, к сожалению, не смог достичь Северного полюса, погиб на самом Северном острове, точнее умер. Но это уже другая история для детей. Понятно, это эксклюзив из эксклюзивов, попасть на атомный ледокол. Но они же возвращаются в классы. Они же возвращаются к себе во двор, они вот это все рассказывают, что мы с Федором Конюховым были на архипелаге земля Франца Иосифа. Каждый круиз на Северном полюсе, когда мы с детьми начинаем, мы спрашиваем, какие вы знаете острова? Вот, и особенно дети из Сириуса говорят, мы знаем Мальдивы, Сейшелы, значит, Канары, Барбадос кто-то знает. Кое-кто знает Курильские острова. Я говорю, ребята, мы идем на архипелаг земля Франца Иосифа, 192 острова. Но жемчужина разбросанная, 192 острова. Каждый практически не исследован. На каждом какая-то история была. Поэтому все-таки давайте вот не только про Канары, ладно?
Ну и еще одна такая вещь, я про Арктику поговорил, это, конечно, самая высокая гора в Европе, Эльбрус. Мы с семьей туда поднимались несколько раз, тоже рассказываем про этот стратовулкан, это важно, что у него 2 вершины, что Монблан все-таки это другая история, да, а так как Эльбрус находится на территории Европы, это считается самая высокая гора в Европе. Но рассказывать об этой горе, не поднимаясь на вершину, не очень убедительно, когда ты там был, когда ты там видел наш Кавказ, потому что ты рассказываешь не только про Эльбрус, ты рассказываешь вообще про весь Кавказский хребет, про там самый южный пятитысячник Казбек, куда мы собираемся в этом августе. Да, знаменитая «семерка» как раз вот Федор Николаевич правильно подсказывает. И это тоже детям очень интересно, тем более сейчас наш Кавказ доступен. Конечно, не всем обязательно идти на вершину Эльбруса, но видеть эти горы, ну как, ты живешь в России, самая высокая гора в нашей стране и в Европе, а ты ее никогда не видел. Да, то есть надо все-таки, пусть дети, родители мотивируют. Ну и вот здесь у нас есть коллеги из Челябинской области, в том числе и уважаемый спикер. Вот мы уже больше 10 лет проводим кубок Федора Конюхова на озере Тургаяк. Когда мы задумывали этот проект, понятно, у нас есть партнеры в Челябинской области, Олег Сиротин, Солнечная долина, автомобильный завод «Урал». Но Федор Филиппович сказал, слушайте, ну в Геленджике и так есть регаты, и в Владивостоке есть регаты. А давайте мы сделаем на озере Тургаяк. Это всероссийская регата, это означает, что туда приезжают ребята отбираться на первенство России со всех регионов. И таким образом они и их родители узнают, что вообще-то в Челябинской области, помимо автомобильного завода «Урал» и Златоуста, да, там, и каких-то предприятий, есть такая вот жемчужина, чистейшее озеро, и изучают этот регион. В общем, мы через эту регату популяризируем наш Урал, наш уральский регион. Ну а дети гоняются, погода там отличная, всем очень нравится. Так что, коллеги, спасибо за внимание. Я постарался уложиться. Федор, спасибо большое. Время. Спасибо. Честно вам скажу, это моя большая мечта — побывать в Арктике. Не просто побывать, а привезти оттуда выпуск тревел-шоу «Поехали». Поэтому если уж мы соберемся, обязательно попросим вашу консультацию. Друзья, пару вопросов из зала. Не хотелось бы прерывать такой прекрасный диалог. Есть желающие? Мы можем потом собраться уже в конце по завершении, чтобы сейчас не прерывать. Так точно, да? Никто ничего не хочет спросить? Или вы стесняетесь? Вот. А можете рассказать про путь вашего успеха, как стать такими же, как вы? Я думаю, нам суток не хватит, чтобы раскрыть полностью эту тему. Ну, это хороший вопрос, на него можно долго отвечать. Можно сказать так, надо родиться в такой семье, в которой я родился, да? Но, вы знаете... Зачем быть таким, как ты? Надо быть собой. Тоже правильно, тоже правильно. Но я бы дополнил, даже родившись в семье Федора Конюхова, не факт, что ты станешь таким, кем я стал. Любознательным, романтиком, интересующимся не только нашей страной, но вообще планетой. То есть мне вот 50 лет, но мне интересно все, чем мы занимаемся. Я не потерял вкус жизни, у нас проектов на 10 лет. Поэтому, да, безусловно, наследство, гены, воспитание, семья – это важно. Но я с детства проявлял интерес. Вот отец сидел в квартире, там, паковал вещи в рюкзак, рядом с ним были бородатые романтики, и я там 10-летним пацаном сидел на стуле и все слушал. То есть я не уходил там смотреть телевизор, понимаете, там, и не говорил, что мне это неинтересно. Мне это было интересно. В какой-то момент Федор сказал, ну, возьмем Оскара на старт на Северный полюс. 1990 год, мне 15 лет. И я лечу на архипелаг Северная Земля, на остров Средний, и провожаю отца к Северному полюсу. Вот просто сидел в комнате, поэтому надо проявлять интерес с детства. Спасибо за вопрос. У нас еще есть парочку вопросов. Коллеги, скажите, у кого дети участвовали вот в проекте «Ледокол знаний»? Есть такие вот? Я курировала своих ребят, кто участвовал в замечательном проекте. На самом деле всем советую, очень интересно, очень познавательно. Мне бы хотелось предложение. Вот любим командную работу.
включить учителей еще в этот проект, чтобы мы тоже съездили в Арктику и поехали вместе с нами. Ну, вот как предложение рассмотрите, пожалуйста. Здорово бы было принять Я готов участие. вам лично уступить свое место. Я уже 6 раз был на Северном полюсе, поэтому, когда меня пригласят, я откажусь в вашу пользу. Давайте. Спасибо. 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 Возьмите, пожалуйста, меня с собой. У нас с Озерском такая, в общем, тандемность, да? Синергия. Ну, я как поклонница путешествий Федора Конюхова хотела бы узнать, вы говорили, что на 10 лет вы запланировали уже ваше путешествие. Какие интересные еще проекты на 10 лет вперед? Спасибо. И какая идет подготовка? Спасибо. Спасибо за вопрос. Они, кстати, связаны с авиацией, с воздушным пространством. У нас есть мечта сделать 2 витка вокруг света на воздушном шаре. Потому что, когда Федор приземлился в Австралии, у него оставалось топливо еще долететь до Южной Америки. Хорошо, что он не рискнул, потому что мог и не долететь, и весь бы проект не засчитали. Но инженеры сказали, что в принципе можно сделать герметичную капсулу, 2 пилота и 2 витка. Первый, потом на большой высоте 2-й виток. Вот поэтому мы сейчас разрабатываем аэростат, строим шар, процесс идет, и полет в стратосферу. Действующий мировой рекорд 21 километр. Индус поднялся на тепловом аэростате на 21 километр. На тепловом, да, то есть он использовал пропан-бутановую смесь, там, работал горелками, специальные горелки с принудительной подачей кислорода, выбрал площадку для старта в Индии и поднялся. Это действующий мировой рекорд. Нас такие темы всегда волнуют, когда кто-то что-то делает, а мы не участвуем. Да. Нас это сильно всегда тревожит. Почему-то индус, значит, ставит себе такую цель, да, а мы, самая большая страна на планете, стоим в стороне. Поэтому мы уже разрабатываем аэростат, он пошит, он готов, и планируем подниматься на 25 километров. Там как раз уже видна, это уже мы покидаем тропосферу, и мы уже видим, как изгибается Земля, мы видим уже черный космос. Вот Федор Николаевич, он 5 раз летал в космос, он расскажет более подробно про это. Но мы не космонавты, поэтому мы с воздушными шарами. Спасибо. Спасибо. Друзья, спасибо. Извините, можно я добавлю еще один проект? Я знаю, что он в голове Федора Филипповича, мы часто его обсуждали. Вот Федор Филиппович, он не всегда любит наверх. Марианская впадина. Это его мечта. Да, помимо все-таки высот, есть еще и погружение в Марианскую впадину, потому что, ну вот смотрите, американцы погрузились, китайцы погрузились, швейцарцы погрузились, а Россия до сих пор нет. Нас эта тема очень сильно волнует. Ну почему? Да, и чтобы вы понимали, в Марианской впадине гораздо меньше людей было, чем в космос летало. Спасибо, Федор Николаевич. Друзья, спасибо. Ну, а мы вынуждены бежать с вами дальше. И теперь меняем масштаб и поднимаемся на 400 километров над землей. Давайте поприветствуем нашего 3-го гостя. Федор Николаевич. Да, спасибо большое. Некоторый экскурс. Вы дали мне слово, да? Все теперь. Во-первых, большое спасибо, что пригласили. Вы знаете, вроде бы планета маленькая, но встречаемся мы так редко. Я сегодня встретил Оскара. 100 лет не общались, да? 100 лет не обсуждали разные проекты, потому что я очень хорошо знаю и Федора Филипповича, мы часто называемся 2 Федора, Оскар, связующее техническое, такое головное бюро всех этих проектов, да, и отец Федор очень часто приглашает меня в разные проекты. Сейчас я уже относительно свободен, вот, поэтому Марианская впадина у меня в голове тоже. Или в стратосферу, да, согласен. Теперь, что касается вот небольшой экскурс чуть-чуть в сторону, когда начинали говорить о том, что как привлечь детей, вот урок, с чего надо начинать, как это надо начинать. Вы знаете, я вспоминаю свою школу, я счастливый мальчишка. У нас таких проблем не было у наших учителей. Я их всех знаю, всех люблю. Зоя Васильевна Громова, учительница географии. Чтобы она заходила в класс и думала, линейкой стукнуть или 5 минут тишины и посмотреть. Нет. Вы знаете, год учителя был.
слава Богу, обращали внимание. Мне повезло, мне часто везет в жизни. Я был в числе приглашенных на закрытие этого года учителя, говорили о проблемах школы. И я вдруг узнал, что разрабатывается закон охраны труда учителя. Когда мне слово предоставили, я сказал, так как я родитель в первую очередь, говорю, дорогие родители, как мы воспитываем своих детей, что современных учителей надо защищать от наших детей. В моем детстве и юношестве это не хочется плохих слов говорить, да? Поэтому в первую очередь это те проблемы, которые есть сегодня, связанные с ЕГЭ. Мы уже четверть века скоро будем говорить об этом, а делать уже ничего не будем. Оно вот въелось, и оно останется. А дети перестанут думать вообще. И знаете, почему я говорю? Я вспоминаю уроки географии свои, ну, так как сегодня Зою Васильевну, царство ей небесное, всех остальных учителей. Вы знаете, когда вот говорят учителя, я понимаю, долгота, широта. Простая задачка нам дается. 10 километров на запад, 10 километров на север, 10 километров на восток и 10 километров на юг. Куда вы придете, да? Знаете такую задачу. А до нас доходит, до учеников, что мы не туда придем. Вот когда вот класс мозговой штурм, мы туда не приходим, следующий камушек вбрасывается. А есть места на земле, где мы придем туда. И тут очередной. То есть вот то, что вы говорите, деление на меридианы, на экватор, если идти по экватору, как? А начиналось с самого простого. Мы понимаем физическая карта мира, да? А что вы можете найти из животных, из людей? И мы находили кита, это Гималай, если вы посмотрите, огромный кит. Мы находили прекрасную женщину, Атлантический океан и много чего другого. Дальше, когда ставятся задачи, на то учителя, понимаете, найти, вот я до сих пор эту задачу помню, найти остров Кергелен и его широту. Кто быстрее найдет? Где ищут? А мы проходили архипелаги, да? Конечно, среди множества островов, он где-то там закопан. И когда вот один штурм прошел, второй прошел, третий, а он не находится. Это маленький, одиночный, крошечный островок, который находится в Индийском океане далеко от всех материков. Один. Как вы думаете, когда я летал в космос, я фотографировал его? Конечно, фотографировал. В память о моих учителях. Еще интересное такое, я вот, как бы вы выступаете, а я вспоминаю свою школу. Дерсу Зала, Арсентьев, да? То есть нам рассказывают, нам показывают, а почему-то начинается это от Дины Исааковны Трегубовой, учительницы литературы. То есть она забрасывает нам Дерсу Зала, вот такое произведение есть. То есть в географию мы пришли уже, спрашивали. Да, то есть договаривались наши учителя, не договаривались, но преподавание комплексное. Биология, зоология, карликовая береза. Почему она растет, почему она карликовая? Потому что природа тех... А где карликовый? Полуостров Ямал. И когда я был в Норильске студентом, к стыду своему тогда, но мне очень интересно было срезать веточку карликовой березы и карликовой осины. И они у меня до сих пор хранятся, как гербарий. Потому что в школе мы делали гербарий, да? То есть весь смысл, наверное, был в том, что это комплексный подход был. То есть не сам по себе учитель географии и все. Вот я знаю географию, и все остальные от меня как-то в сторону ушли. Я преподаю только географию. Нет. Наши учителя того времени, шикарного времени, счастливого моего детства, которое породило во мне мечту
к разным путешествиям, понимаете? И вот умение учить, но в моем детстве, в моем юношестве не было того, чтобы учитель зашел и молчал. Молчали мы сразу, мы вставали, мы садились. И вот как бы вернуть, я к родителям уже обращаюсь, понимаете, чтобы наши дети уважали наших учителей. Вот это вот самое страшное, чтобы они понимали, что учитель даст то, что не дадут родители. Потому что не все знания могут родители дать ребенку. Насчет Сейшел. Это была мечта моего детства – побывать на Сейшелах, потому что мне рассказывали, что самый большой орех растет на Сейшелах. И рассказывали историю, почему человечество многие века, а это уже история, да, вот это стык наук, почему многие века человечество думало, что этот орех растет под водой. Он так и называется, морской орех, вообще-то до сих пор. Почему он морской? Да потому что к другим он приходил по морю, а Сейшелы были далеко от торговых путей, и их обнаружили гораздо позже. И вот это с детства Сейшелы не пойти пузо греть, а мне охота было посмотреть на этот орех. И я его видел, я был счастлив этому, тому, что я увидел этот орех и черного попугая. Потому что черные попугаи только на Сейшелах. Да, согласись. А про Байкал, когда нам рассказывали. Вот у меня, я пролетал над ним раньше, чем я до него дошел. А вот Камчатка – это любимое мое место, но я там уже не был 3 раза, я говорю. У меня 3 раза были командировки, 3 раза их отменяли. А таких розовых восходов над Камчаткой, какие я снимал из космоса, нету нигде. А вот любовь к тому, чтобы найти на Земле какие-то группы на что-то похожее, а это школа. Вот карта физическая. Найдите что-нибудь, что вы видите здесь, а давайте кита посмотрим, а давайте это. И когда ты фотографируешь остров, интересный остров около полуострова Калифорния, то ты понимаешь, что он похож на сивку-бурку. У меня фотография так и называется «Сивка-бурка». Понимаете? И уроки географии, они приводили к тому, мы говорим Эльбрус, да? Но некоторые запомнят Эльбрус, запомнят 5642, 5621, западная, восточная. А надо же ребенку вложить тайну того, чтобы прийти на эту гору или хотя бы к этой горе, да, посмотреть. Потому что это же природный шедевр. Попробовать дойти до Ямала. Вот сейчас Плата Путаран, и все вот спасибо Горшкову, который делает эти фотографии, замечательные фотографии, да, которые есть. Через фотографии, через рассказы. Может быть, приглашать, вы знаете, Зоя Васильевна, пригласила как-то к нам капитана дальнего плавания. Вот вы говорили, что предметы лучше. Видео, конечно, можно показать, кино, конечно, можно показать, но когда можно что-то потрогать, пощупать и посмотреть, это совершенно другое. А еще услышать человека, вот я это помню, этот урок, приглашен был капитан дальнего плавания. Я родился в Батуми, это морской порт, поэтому, каждый второй мальчишка, если не каждый первый, мечтали мы быть и космонавтами, конечно, я самого сопливого детства, но все еще и мечтали быть капитанами дальнего плавания. Да? Вспомним Федора Филипповича. Как он пришел к тому, чтобы стать путешественником. Я не думаю, что Оскар, вот я всегда так над ними, что Оскар, смотря на своего отца, тоже хочет путешествовать. Федор Филиппович дома практически не живет. Он, знаете, как этот самый Одиссей. Что сделал Одиссей через несколько дней после того, как вернулся домой? Он ушел в очередное путешествие.
Мы знаем только первое путешествие Одиссея. У меня мама советская гречанка, поэтому греческие мифы во мне вошли. Так вот, после возвращения домой, он через некоторое время, Пенелопа, он там обнимается, все, он опять ушел в путешествовать. Федор Филиппович из плеяды Одиссеев. С греческими корнями. Да. Поэтому я не знаю, я вот много чего хотел рассказать, как я смотрел с космоса, как у меня рождались мечта побывать в разных местах своего путешествия. У меня восхождение на Эльбрус есть, это там родилось. Я посетил, мне повезло, Игуасу, это водопады, одни из самых мощнейших в мире. Очень хочется побывать около водопада Виктории и посмотреть знаменитые лунные радуги, которые там есть. Они крайне редко бывают, и это объяснить детям надо, что это фаза Луны, фаза большой воды на Виктории, потому что на малой воде это не видно, там нет такого количества брызг, и много чего интересного там. А у нас? А какой самый высокий водопад в Европе? А? Он у нас, в нашей стране, правильно? Или нет? В Дагестане. Вот пока еще вот эта часть, мы считаем ее Европой, они-то давно уже не считают, и Монблан у них Монблан, и никакой Эльбрус, это надо тоже понимать, да, и все-таки доказать им, что Эльбрус выше Монблана. Согласен, да? У нас огромное количество интереснейших географических вещей. Безусловно, да, там мне повезло, я читал о Сейшелах, но я же читал и о Ямале, и о Красноярском крае, и самых больших, огромных болотах мира нигде такого нету. И это география. Конечно, на втором месте была политическая география, это изучение стран. Нас спрашивали, и мы знали все страны мира. И столицы, да? Согласен? И на третьем месте это была самая нелюбимая география, но вот Зоя Васильевна умела это рассказывать. Это экономическая география. Никому как-то вот это вот так, это вот, как бы это самое, да, там неинтересно было, но все зависит от преподавателя. А еще больше, наверное, зависит от пула преподавателей, которые есть в школе. Мне повезло. Из всех преподавателей у меня был один только предмет нелюбимый, не преподаватель, а предмет нелюбимый. Но я всегда детям объясняю, жизнь, она всегда дает тебе пинка. Я не любил английский язык, имел 4, чтобы иметь хороший аттестат, а жизнь привела к тому, что мне надо было изучать английский язык. И, собственно говоря, изучение началось в 40 лет, и это очень сложно. Поэтому детям говорю, учитесь, ребята. Как вам довести до современных детей, чтобы они сели за парту, набрались? У меня рецептов нет. Мне сложно было со своими это делать. А сегодня, а тем более, когда есть ЕГЭ, и когда надо научиться тренировать свою память, выучить вопрос и выучить правильный ответ. Не надо все, надо один выучить, правильный. И этого достаточно, чтобы хорошо сдать ЕГЭ. А знаете ли вы это? А умеете ли вы это найти на земном шаре точки, где 10 километров на север, 10 километров на восток, 10 километров на юг, 10 километров на запад и прийти в ту же самую точку? Да? Согласитесь. Извините, я сумбурно говорил, потому что я говорю, я вот слушал и вспоминал свою школу. Если есть вопросы, я готов ответить. А про географию скажу короткое резюме. Встречаясь с моими иностранными коллегами, и на борту, и внизу, они были поражены тем знаниями наших знаний о географии. И когда фотографируешь Землю, у меня множество фотографий интересных, они всегда спрашивали, а где этот район? И ты им показываешь водопад Виктория,
а где этот район. И ты показываешь им самый большой булыжник в мире. Это Улуру или Айрон Рокс в Австралии. А почему это булыжник? Да? А вот этим можно заинтересовать детей. Какой камень самый большой в мире? А он просто лежит на песчаной основе, он ни с чем не связан. И, то есть это тоже уроки географии, да, согласитесь. А на что похожа Австралия? На что похожа Индонезия? Где-то на верблюда, наверное, похоже. А остров Суматра на обезьяну похоже, да? Вот. А у нас есть такие места, огромное количество. А может быть земля ниже уровня моря. Может или нет? Конечно, может. А где это? Да у нас, рядом с Каспием. Правильно? И вот таких вот вещей. А есть ли водопады морские? Да? Ну, мы пытались когда-то его закрыть. Слава Богу, откопали опять. Карабагаз-Гол, да? Вот. Поэтому один из самых любимых уроков, все любимые, это была география. Но она всегда была вкупе с историей, с биологией, с литературой и со всеми другими. Учителя, дружите друг с другом. Спасибо. Федор Николаевич, спасибо большое. Вы все правильно сказали. Меняется время, меняются дети, меняются подходы. Но, как мне кажется, есть у каждого ребенка, у любого поколения одна неизменная мечта. Я думаю, вы догадываетесь, о чем я сейчас скажу. Побывать в космосе. Ну, как вы думаете, это вообще реально? Поспорю. Вот в моем детстве, да. Сегодня я очень часто встречаюсь с молодежью. Сегодня, к сожалению, есть такое понятие, как вот для меня, и не знаю, согласятся ли со мной учителя, у нас, к сожалению, молодежь стала более прагматичной. В моем детстве этого не, в юношестве этого не было. То есть мы не думали. Сегодня она, вот в этом плане, она отличается от нас. И для того, чтобы она захотела стать космонавтом, путешественником и так далее, ее не купишь тем, что вот, а пойдем посмотрим, как восход, а как закат, а как радуга, полететь в космос, что такое невесомость. Она прагматична. А зачем? К сожалению. И очень много зависит от нас. Вот мои уроки, я делаю очень много уроков космоса с молодежью, они, вот главный лозунг — вернуть детям мечту. Это от нас с вами зависит. От родителей в первую очередь тоже. Поверьте мне, от родителей тоже. Наверное, больше всего от родителей зависит. А вы уже помощники родителям. У меня была мечта с детства, с самого сопливого детства. Я хотел быть Гагариным. Но для меня понятие Гагарин, и для каждого из нас во дворе, это не было понятие человека. Это было понятие взрослые. О, дальше всех прыгнул Гагарин, больше всех подтянулся Гагарин. Никто не хотел быть Титовым. Это было понятие победитель. Это было понятие чемпион или еще что-то сродни с этим. Поэтому я хотел быть Гагарин. Уже ближе к школе я стал понимать, что это Гагарин. Это человек, первым полетевший в космос. Спасибо. В 2013 году на МКС произошло уникальное событие. Я помню, была тогда студенткой, писала об этом конкурсную статью. Эстафета Олимпийского огня. И вы были командиром станции, когда экипаж «Союза» доставил олимпийский факел на МКС. И, насколько я знаю, этот факел увидел открытый космос благодаря вам. Расскажите про эти эмоции. Не совсем благодаря мне. Да, я был командиром 37-й экспедиции. Если есть время, история начиналась еще в 2007 году. В 2007 году в Гватемале, если я не ошибаюсь, был Олимпийский съезд, на котором, Конгресс Олимпийского комитета, на котором выбиралась будущая столица Олимпийских игр Сочи 2014. Тогда это был кандидат. И 3 человека на орбите, это Котов, это Тюрин, это Юрчихин, они агитировали за Сочи. В 2013 году Тюрин привез факел на орбиту, Юрчихин как командир его принял, Котов с другим кораблем
тоже был там. И плюс Сергей Рязанский. То есть нас было уже 4. Плюс так получилось, что экипаж вырос до 9 человек, и было представителей 4 стран. Это японец, это итальянец, американцы и мы. И модули японские, европейские, американские и российские. Мы предложили сделать, я был инициатором, мы сами снимали в свободное время провести эстафету олимпийского факела. Спасибо, что не сказали огня. Все говорят огня, огонь в космосе это запрещено, категорически это был только факел. Вот. И у нас была такая мечта с Олегом, потому что первые выходы в космос в 2007 году я сделал с Олегом Котовым, чтобы мы выносили. Но мне надо было возвращаться, а перед посадкой нельзя делать выходы в открытый космос. Олег Котов и Сергей Рязанский сделали этот выход. Как Олег потом говорил, почему-то все запомнили про факел. Факел занял 30 минут, а выход длился около 7 часов. Про все остальное все забыли. Это настолько сильно действительно влияние было этого факела. Понимаете? Потом мы этот факел вернули, наш экипаж вернул, он лежал между мной и Лукой Парметана, а потом, опять же, я говорю, я счастливый человек, мы Журовой передавали этот факел для того, чтобы этим факелом уже зажгли олимпийский огонь. И вот мы были приглашены на Олимпиаду, на открытие Олимпийских игр, выносили флаг Российской Федерации. Это потрясающе, до сих пор до дрожи вообще такие чувства. Но когда я видел, как Ирина Роднина и Владислав Третьяк держат в руках наш факел, ребят, он горел, и зажгли большой огонь. Сопричастность к великому, она осталась в душе. Спасибо. Спасибо большое. Друзья, есть у нас вопросы из зала? Мы с удовольствием вас выслушаем. Пока коллеги Снова все стесняются? готовят вопрос, я просто скажу маленькую историю нашего сотрудничества с Федором Николаевичем. Ну, казалось бы, Роскосмос, космонавты, мы экспедиционный штаб. Какие связи, да? Но когда Федор Николаевич работал на орбите, Федор Филиппович шел на яхте вокруг света. И они по спутниковому телефону созвонились, и Федор Юрчихин говорит Федору Конюхову: я профессиональный фотограф, давай я тебя сфотографирую из космоса. И мне из Роскосмоса прилетает задача, вот так вот, как они договариваются, там старшие товарищи, а мне это все, давай-ка выдавай нам координаты. Мы про географию сейчас говорим, да? И вот я сидел со своей командой в штабе, смотрел, как, значит, МКС делает 19 кругов вокруг нашей планеты. 19, правильно? 15. На высоте 400 километров. Как Федор Филиппович движется. Мы пытались это все совместить. Федор Николаевич там в иллюминаторе ловил Федора Филипповича, тот там, значит, тоже маневрировал. Да, но реальная история. Реальная история. Так да. что вот, ребят, два человека, которые были в таком проекте. Вы знаете, я никогда не думал, что Федор Филиппович, вот человек с открытым сердцем, вообще абсолютно открытым сердцем, это человек мира. А он говорит, я думал, если я тебе предложу какой-то проект, ты сразу станешь думать, это опасно, тебе летать надо или нет. Мое было сразу да. Я, правда, жду, когда это все осуществится, потому что он обещал побить мировой рекорд на тепловом шаре и ушел в этот рекорд один. Ну, вес. Я на тот момент весил гораздо больше, чем сейчас. Скажи ему, я похудел. Так, у нас появился вопрос, да? Можно, пожалуйста, микрофон в центр зала? А давайте я вам задам вопросы. Я вот с детьми также общаюсь. Вы не переживайте. А у нас кто-нибудь летает в космосе сейчас от нашей страны? Конечно. А можете назвать фамилию? Фамилию? Да, Нисколько. Сергей Рыжиков, Джонатан Ким, Зубрицкий. Ведущая Первого канала. Прошу любить и жаловать. Я просто была на запуске. Выручила вас всех. Спасибо.
Я просто была на запуске 8 апреля 2025 года. Это были наши Вы их герои. выручили, согласны? Это детям задаешь вопрос, это чтобы вы понимали, хотят ли они космонавтами быть, они не знают сегодня, кто на орбите, что на орбите, почему на орбите, что мы делаем. Уверяю вас, нам, государству России, есть чем гордиться. Браво. Давайте все-таки мы выслушаем ваш вопрос. Николаевич, вопрос следующий. Вы рассказали о том, что у вас есть много потрясающих снимков, вот, которые лично из вашей коллекции. А есть ли у вас какие-то социальные сети, где можно вот посмотреть, ознакомиться, познакомить детей? Потому что сейчас такое время социальных сетей. И, к слову сказать, о современном поколении. Да, я тоже родитель, я мама 5 детей. И, конечно же, привлечь на сегодняшний день внимание – это очень сложно. И очень сложно замотивировать, но когда есть вот такие реальные образцы для подражания, когда есть примеры в виде вот таких знаменитых, прекрасных людей, то это, конечно же, становится более осязаемым, более реальным. Мы вот с детьми тоже, кстати, снимаем иногда контент, и когда есть такая зацепка чего-то интересного, дети вовлекаются гораздо быстрее. И дети современные, знаете, они... У них есть тоже свои плюсы. Почему их сложнее привлечь, да, их внимание завлечь? Потому что у них сейчас перенасыщенное вот это информационное поле. Если нам с вами раньше нужно было для того, чтобы добыть информацию, пойти в школьную библиотеку, открыть вот эту советскую энциклопедию, выписать, то сейчас, конечно, все упростилось. Но, тем не менее, используя современные реалии, современные технологии, вот очень хотелось бы узнать, есть ли, где можно ознакомиться с вашими снимками. Ну, это я потом Спасибо. расскажу, да, а вначале вот образец для подражания мне не нравится вот это вот, я вот и молодому человеку сказал, да, надо быть собой в первую очередь. Давайте сделаем маленький тест. Вы позволите? Да. Каждый из космонавтов проходит множество тестов, в том числе психологических. Пишем. Один из тестов очень простой. Я 2 раза задам вопрос, хорошо? И мы пишем 10 человек и объясняем. Я не буду просить вас объяснять, и 10 человек 3-4. Итак, вопрос, 2 раза повторю. Назовите мне 3-4 человек, благодаря которым вы такой, как вы есть. Если не отвечаете быстро, я буду поднимать. Вот, да, я детям задаю этот вопрос всегда. Сейчас на взрослых тренирую. Да, пожалуйста. Подождите, можно микрофон? Да. Я для себя ответила, ну, мама, папа, ну, еще, конечно, становление мое супруг. Вот. Ну, наверное, я где-то в чем-то интересуюсь чем. Ну, Так, еще есть? Быстро, да, да. Учитель географии Ткачева Людмила Ивановна. Так, есть еще? Да, пожалуйста. Вот крайний, и я отвечу на вопрос. Мама, папа, внучка Марианна, которая изменила мировоззрение полностью. И плюс преподаватели, их много. Хорошо, Это спасибо, спасибо, спасибо. В принципе, как бы на дорогу вас вывел первый выступающий, потому что когда дети так отвечают, я дальше спрашиваю, я же вопрос задал, не кто оказал на вас влияние, а благодаря которому вы такой, как вы есть. Потому что детям я потом задаю вопрос. А вот если ты совершаешь поступок или проступок, ты говоришь, тебе это сказала мама, папа, бабушка, дедушка, учитель, тренер. Кто? Благодаря которому вы такой, как вы есть. Да, да. И вот дети тогда начинают понимать, потому что наступает период ответственности. А вот кто оказал на вас влияние, весь иконостас.
А благодаря которому вы такой, как вы есть, это вот насчет подражания. Не надо подражать, надо быть... Я понимаю, нет, я понимаю. Я счастлив. Вот мне одна студентка сказала, вы счастливые, у вас есть не кумиры, у вас есть примеры. Вот для меня моим примером по жизни это Юрий Гагарин. Понимаете? Он всегда со мной, я всегда на него ориентируюсь, пытаюсь понять. И могу много про него целую лекцию рассказать. Да? И про знание географии тоже Юрием Алексеевичем, как он иногда очень красиво выходил из разных вопросов. Вот. Поэтому это не подражание. Это вы сами себя формируете, вы в ответственности за свои поступки. Теперь насчет фотографий. Много лет назад было два проекта. Это «Мир глазами блогера» и «Россия глазами блогера». Меня в эти проекты пригласили. Это профессиональные фотографы. Именно. Я не профессиональный фотограф, ребят. Но я написал там статьи и разместил свои фотографии. Одним из условий было это вести журнал. Это было в живом журнале, я вел, написал несколько статей, и вы знаете, мне писали, что в испаноязычных странах и в Австралии почему-то, и на африканском континенте мои блоги были одни из самых высших. Что мне не нравилось? Это комментарии. Большая часть времени это как объяснить людям, что общаться и письмо – это тоже твоя позиция. Как объяснить, что это ты в первую очередь оскорбляешь себя, а не тому, кому это посвящено. Вот когда говорят, что интернет – это свободная зона, я всегда говорю, вот будь моя воля, у каждого, за каждым ником был персональные данные, и как только проходит мат, как только проходит оскорбление, его просто наказывают, вплоть до уголовщины. Поэтому вот небольшой период жизни в соцсетях меня навсегда отвратил от этого. Когда выйдут две книги, которые я еще продолжаю писать, значит, надежда есть, что они выйдут, я не знаю. Но соцсети, вы знаете, как школа. Вот так получилось, что я не люблю таких встреч, но там нулевки сидели, первоклассники сидели, а здесь уже те, которые на выходе. Там хотят быть путешественниками, капитанами, летчиками, здесь посередине архитекторами, докторами, учителями. Вот чтобы вы просто понимали, это удивительно. А вот там, вы извините, я не к вам, а к тем школьникам, да? А там, значит, хотят быть блогерами, банкирами, экономистами и юристами. Когда я их спрашиваю, и блогеры, вот блогеры, а куда ты пойдешь? К сожалению, института, где учат блогерству, нету. Я говорю, почему нету? В принципе, можно найти. Он говорит, какое? Я говорю, ну, Чебанов где-то учат. Ну, так как разговор был, а я им говорил, я на ваши вопросы не обижаюсь, не обижайтесь на мои ответы, поэтому я так вот с ними, себя вот с теми, которые там... Они говорят, а почему? Я говорю, ну как, у Чебана что? У него есть отара, он стрижет, он имеет, и это, вот его хлеб. Что такое блогер? У него своя отара. А что вы создаете? Вы можете мне ответить? Ну и дальше мы просто разыгрывали. У кого что кто хочет. Архитектор хочет здание. Где деньги возьмешь? Где это? О, я говорю, банкиры тебе дадут. Да? Дашь ему вот. Вы же из одной школы. Ну и вот так вот, и как-то вот идет. Почему я говорю о прагматизме? Да? Нет у меня в соцсетях. И вы знаете... Фото из космоса Юрчихина можете набрать, и там вывалится огромное количество.
Да, ну там где-то кто-то их там приводит в порядок, где-то что-то. В основном я делаю выставки. Выставки не только по нашей стране. В нашей стране выставки были от Калининграда до Владивостока, чтобы вы понимали, да? Вот до Петропавловска-Камчатского не дошел еще, к сожалению. Вот. От Норильска и вниз, ну, сегодня это Сочи, вот эти места, да? А так огромное количество стран, в которых были выставлены мои фотографии. И вот последние страны, это было в Перу было, в Колумбии было, Филиппины, Куба, Израиль. До событий, пока это было, причем там достаточно сложная обстановка была. И все-таки они меня пустили в этот самый, спасибо правительству Москвы и нашему МИДу, что много было выступлений против космонавта, который тут придет и будет рассказывать вам всем, а на самом деле он из России и так далее и тому подобное. Ну, там всякого этого самого. Выставки делаю, очень много выставок. Фотографии в интернете гуляют, пускай гуляют, ради бога. А соцсети... Я Московский авиационный институт закончил, извините. Спасибо, Федор Николаевич, спасибо большое за такой развернутый ответ. Друзья, к сожалению, на этой космической ноте мы вынуждены закончить нашу, даже не хочу называть это сессией, нашу дружескую беседу. Давайте еще раз поаплодируем нашим спикерам. Сегодня мы услышали 3 мнения, 3 опыта, 3 стратегии. Ну и, конечно же, лично от себя хочу сказать вам всем большое спасибо, всем преподавателям географии, потому что именно с вас, именно с ваших уроков начинаются наше путешествие и познание нашей большой и поистине великой страны. Спасибо!